И с удовольствием приветствуем гостя в студии. Это Денис Соловьев, эксперт по международным вопросам. Денис, здравствуйте. Добрый день. Здравствуйте. Во время саммита ЕС-Канада, который mm -hmm. будет проходить в Оттаве и Торонто сегодня, 26 сентября, будут рассматривать вопрос о ситуации в Украине. И, чтобы не соврать, ЕС будет представлена Германом Ван Рампеем. Президентом Европейской комиссии Жизе Маналем Борозу. На ваш взгляд, каких результатов нам стоит ждать от этой встречи, от этого саммита? Mm -hmm. Я всегда, когда мне задают такие вопросы, я хочу начинать со Snow essence. Первое, что я хочу сказать, то что Канада входит в американское содружество нафта. Оно действует с 1993 года. Основная цель этого содружества это торговля и, естественно, экспорт нафт, нефти по миру. То есть, получается, Америка сама как? Она добывает нефть, но она ее не продает. А экспортом занимается этим вопросом более Канада. В 2013 году очень-очень-очень сильно ЕС плохо отзывались о канадской нефти. Почему? Потому что она была грязная, загрязнена разными такими химическими веществами, которые полностью портили экологию, а европейцы за экологию. Но в чем парадокс этой ситуации, этого саммита, который будет вот буквально сегодня? В том, что Европа ищет пути, пусть пути немножко стать более независимой от России. То есть они хотят нефти, они хотят газа. И вот таким образом отойти немножко от России. И, и в чем сама ситуация, там не только будет Украина, там будут вопросы нефти, газ, вопросы Украины. И будут вопросы рассматриваться Сирия, Ливия и вот эти восточные регионы. Ну, естественно, мы понимаем, что для Европы самое важное сейчас независимость от России, потому что они не могут принимать свою политику, свою политику и действовать, и контролировать вообще ситуацию на Востоке, которая сложилась. Поэтому сегодня они будут договариваться о чем? О покупке нефти, о покупке перевозки газа и как мирно вот практически взаимодействовать. Но меня удивляет та ситуация то, что американцы, уже сколько лет истории Америки, они ни разу практически не продавали нефть свою они оставляли у себя, uh -huh. а сегодня они вводят нефть на рынок. Что это делает? Что это делает? Фактически, что они хотят сделать? Они хотят полностью, уже полностью контролировать Европу. То есть, таким образом… Вы имеете в виду Соединенные Штаты хотят... Конечно, uh -huh. конечно. То есть, это их основная цель – это гегемония в мире. Это любая такая империя, э, как говорил Сбигнебежинский, как, uh -huh. э, как, как, как говорил Сюменс Мак... Хантингтон, как говорил Маккевайли, как говорили другие люди. То есть, это основная цель любого государства – это гегемония в мире, то есть, это национальный интерес. И поэтому они вводят нефть на рынок, и вот эту нефть канадскую, которая грязная, которую считают плохой, они будут продавать Европу. А Европа будет радоваться, что у них есть эта нефть. И еще момент. Цены, цены они не скидывают, а европейцы уже буквально две недели назад на своих собраниях то, что они уже меняли свои эталоны да, по э экологии для того, чтобы брать эту нефть. Еще такой момент, который очень важен, я считаю, это арабские государства и их роль вообще в ситуации в мире, да. Uh -huh. Как мы видим, Обама пытался, пытался, ну, у него не очень это получилось, к сожалению, мы понимаем из-за каких причин. Uh -huh. Он пытался договориться о транзите нефти в Европу. То есть с арабских стран Европу более сильный транзит, потому что 80% все-таки идет с Российской Федерации. То есть как бы 20% это э, с Норвегией, Англией и других э, транзиторов. Да? И он пытался это сделать, но у него это, к сожалению, не получилось. И вот такая ситуация складывается, и они хотят, с одной стороны, американцы хотят более влиять на ситуацию в Европе, более влиять на Европу и более сделать под контроль на себе, как же был прям план, план Маршалла, если вы помните, после mm -hmm. мировой войны. И фактически Украина находится между раздорами, между этими конфликтами, между сверхгосударствами, которые сформировались. Уже много кто говорит о холодной войне. Я вот был буквально вот недавно, неделю буквально назад, Ялта, Европейский Strategy, Арсений, этого, Пинчука, да? Uh -huh. И потом же наша команда из Сидорс организовала в комитете европейской интеграции взгляд молодежи на европейскую интеграцию. И я имел возможность общаться с передовыми политиками мира, то есть это были Тони Блэр, это были лорды британского парламента, это был непосредственно Пинчук, Кравчук, Кучма и так далее. Вот. И я вам скажу вот позицию конкретную Европейского союза, да, что они говорят по поводу России. Они считают, что, первое, санкции реально действуют на Россию, и санкции будут влиять э, в целом на экономику мира. И они прогнозируют в ближайших 5 лет, ближайшие 5-10 лет, они то говорят, да, что именно Китай, который набирает сегодня обороты, uh -huh. пожжет Россию, и Украина станет границей между, фактически они так говорят, да, между Европой и Китаем. Вот здесь поставим паузу. Продолжим, да, вернемся к разговору в студии Денис Соловьеву у нас в гостях эксперту по международным вопросам. Но вот сейчас новое водное, невозможно не отреагировать на эту информацию. Вот мы видим, что бойцы батальона Айдар, они выполняют приказ президента, они придерживаются перемирия, прекращения огня. Вот, но как вы думаете? Вот видим, что происходит. В то же время вот слышим на пресс-конференции российская правозащитник говорит о количестве каких-то сохранений, очень много информации. И вот одно дело, когда информация поступает непосредственно вот от командира батальона Айдара, и мы понимаем, mm -hmm. что это вот вести из полей, и вот так оно на самом деле. Как вы думаете, как во всем этом хаосе нужно разбираться, и как воспринимать эту информацию, количество этой информации? Mm -hmm. Первое, что вам скажу, когда вот были только события в Крыму, да, я, между прочим, на вашем канале и об этом говорил очень часто, очень долго, что когда были события в Крыму, первое, что надо было делать, надо было укреплять границу, которая была с Российской Федерацией. Все понимали, что Крым это только начало, это отправная точка России. То есть они будут из Крыма действовать, они будут с территории Российской Федерации действовать, они будут действовать через сателлитов своих, так? И я говорю, закройте границу, да, сделайте какие-сделайте такие вот э, пропускной режим с и Украина. То есть подтягивайте оружие, подтягивайте военную технику. Вот эта линия должна быть полностью защищена, чтобы не было никаких перебежчиков, никаких непонятных людей, которые приезжают, никаких там русских родственников, которые как бы едут и все. Вот это надо было сделать тогда. Что мы имеем сегодня, да? Мы имеем сегодня что? Украина сдает свою территорию, украинские войска отступают и все отходят и есть позиция сверху, то есть у меня непосредственно есть знакомые, есть люди, которые реально в боевых действиях, реально там находятся. И они говорят, нам, у нас стреляют. Вот представьте, у меня стреляют, а мне говорят, ты не, ты не имеешь права стрелять. У тебя нет на это права. Ну, стрелять есть в ответ, ответ а наступать... Ответ. Вот мы же слышим, что командир говорит, мы можем пойти, надо идти мы туда можем, и зачищать. и они но могли мы... это еще сделать в начале ситуации, но им не давали. Непосредственно, я, я скажу уже, очень просили, конечно, это сказать, но я не помню детали. В Луганской области на пропускном одном из пунктов было завезено 500 украинских солдат, пограничников для охраны границы. В результате через три дня их осталось 100 человек. И государство не могло им обеспечить ни связи, никакой между ним не было ни связи, ни продовольствия, ни оружия. Ничего не могли обеспечить. Понимаете? То есть политические государства тут так выходит, что государство кидает своих солдат. То есть, как бы кидает самую гущу и потом отходит от них. Понимаете? Мы должны определиться: либо мы стоим на месте, да? либо мы движемся конкретно вперед, то есть мы отвечаем на, на эти удары, либо мы просто сдаем территорию Украины, что сейчас, сейчас и происходит. То есть, вот эта линия демаркации границы это фактически да. сдача территории Украины. Да. Мы про... Продолжим разговор в студии. Денис Соловьев у нас в гостях. Да, Денис, вы, ну, вы слышали информацию, да. вы видели видео. Что вы скажете? Я вам скажу, это ситуация, это ситуация война, это партизанская война, это война в городе, это война совсем другого типа. Мы к ней не готовы. Наши офицеры, наши солдаты, они никогда не воевали, понимаете? Большая часть них только в практике сидят и знают, командуют и что-то на там своих сейчас делают. И вот, вот такие события, которые происходят на востоке Украины, они будут происходить. Это неизбежность. То есть это, это война и это неизбежность. Мы это должны принимать. Да, мы можем об этом говорить, рассказывать, пугать население, но это будет происходить. И мы должны быть к этому готовы. Все морально должны быть к этому готовы. Но, но основная задача сегодня власти, основная задача Украины, да, сохранить свою территорию. Мы должны стать на наших границах и никаких передвижений на Запад не должно быть. То есть как бы и еще один момент, очень важный момент, если говорим о демократии, да, которую все проповедуют, все говорят. Вот эти слова популизма, которые мы mm -hmm. слышим, да, Украина в ЕС уже через несколько лет. Я вам скажу что. Есть некоторые критерии, да, которые должны соблюдать член, который хочет вступить в ЕС. Он должен выполнить некоторые критерии. Критерии были 1993 года, Копенгагенские критерии. И следуя этим критериям, есть несколько факторов. Первый фактор – это географический, второй – экономический, третий – политический, экологический. Да? И если смотреть на эти факторы, практически ни одному из этих факторов Украина не соответствует полностью фактически, если мы следуем закону, да, мы идем по закону, Украина не может в ближайшие несколько лет стать членом ЕС. Я понимаю, что много политики, кто спекулирует на mm -hmm. тему ЕС. Mm -hmm. Но смотрите, президент говорит о том, что мы в 2020 году только можем подать заявку. Мы только можем подать заявку. А вопрос, будет ли ЕС до 2020 -го года, будет ли ЕС до 2030 -го года? Вот я задаюсь таким вопросом. понимаете? Существует, в принципе, как явление, Европа. Как явление, Евросоюз. да. Вот я скажу: вот если мы начнем про ЕС говорить, фактически, вы должны понимать, что это такое. В 1951 году было объединение угля и Стали. Потом Римский договор. И фактически ЕС как формирование, формировалось как просто европейские организации, которые между собой торгуют, да, торгуют там углем, сталью, там и э, другими ресурсами. Фактически потом уже начиная в 1992 году они э, с, значит, с экономической свободной зоны переросли в ЕС. Но ЕС больше становится больше похоже на э, такую конфедерацию, да, которая смотрит в mm -hmm. Это страна конфедерация, которая объединенная общей целью, то есть общая цель на тот момент у них была торговля и, и предотвращение Третьей мировой войны. Сегодня какая общая цель ЕС? Посмотрите. Вот если мы смотрим на карту ЕС, есть Греция, есть Италия, есть Испания, есть Франция, есть Швейцария, Англия, да? И каждая из вот этих стран преследует свои интересы. Если интересы этих стран пересекаются, как же они могут быть вместе? Вот смотрите, вот в Великобритании до сих пор у них у них своя валюта. Да? Великобритания Великобритании до сих пор, они, до них да, очень сложно, сложно получить визу, очень тяжело в Великобритании. Mm. То есть, у них каждого свой интерес. И когда вот эти интересы пересекаются, mm. любой союз, он лопает. Но no, более того, в стране, в принципе, существует настроение по поводу выхода из Евросоюза. И у нас был когда-то британский эксперт, человек, который местный житель, он проживает в Великобритании. Он говорил, что примерно 50 на 50 у них вот общественное настроение по, вот, по желающих выйти из Евросоюза и желающих оставаться в нем. Но смотрите, это все, да, но те тем не менее, мы живем не в Великобритании, мы живем mm -hmm. в Украине. И нам нужно понимать, и у нас есть уже план действий до 2020 года. Президент вот уже сказал, что готовится, уже практически готов презентовать нам программу развития. Но вот как вы думаете, планы амбициозные, но вот и они реальны, реально их осуществить. Первое. Если мы ставим себе какой-то план, он даже должен быть самый высший план. То есть если мы даже к высшему не придем, мы придем к среднему. Да? Но суть не в том. Суть в том, что если мы сделаем стратегию на 5 лет, в ситуации войны, в ситуации непредвиденных обстоятельств, в ситуации геополитическая конфуза, мы не можем делать прогноз на ближайшие 5 лет. Мы можем сделать его на месяц, можем сделать на 2. А мы не можем сделать на 5 лет. Понимаете, президент ставит вот сейчас он действует с точки зрения популизма. Почему? Потому что идут, президент, идут выборы в парламент, понимаете? А его партия, которой он стремительно хочет поддержки иметь, она должна занять в парламенте лидирующие позиции. Сегодня Украина — это парламентская президентская республика. Соответственно, президент имеет менее, меньше полномочий, чем парламент. И фактически президенту жизненно необходимо, чтобы парламент его в большинстве случаев его поддерживал. И не только его внутреннюю политику, а и внешнюю. И поэтому сейчас идут такие разговоры о программах на 6 лет. Идут разговоры о вступлении ЕС, идут разговоры о вступлении минуточку в НАТО. То есть это фактически как вступление в НАТО Украины, которая имеет Донецк, Луганск, Крым. Какое вступление в НАТО, если мы э, не соответствуем договорам международным? Если мы вступим, тогда другие задутся вопросом, а почему не берут нас? Та же самая Турция. Сколько она хотела, она уже сколько стремится лет в Европейский Союз, ее до сих пор не берут. То есть то же самое с Украиной будет, получается, нас берут туда, а труд сюда не берут. Возникают в мире вопросы, что такое я, для чего он создан, понимаете? И тут очень сложная такая стратегическая политическая ситуация. И меня вот что удивило. Я общался с представителями Америки, Соединенных Штатов Америки, да, high level. И они мне что сказали. Понимаете, я говорю, у вас демократия на самом-то деле, вы скажите, как есть. У вас демократия, они сказали... Да, у нас демократия. А это хорошо. А почему вы идете в Ливию, идете в Сирию, да, идете в другие Ирак, бомбардировка Багдада в 2002 году. Почему вы это делаете, если у вас демократия? Вы за права человека, за свободу и так далее. И говорят, демократия имеет право быть агрессивной. Понимаете? Сколько много в этих словах? Демократия может быть агрессивной. Продолжим разговор. А сейчас следующая информация. У Виктора Януковича и его окружения очень незначительные шансы отменить санкции Евросоюза через суд ЕС. Об этом сообщила экс-судья этого суда Верица Тресняк. По ее словам, в большинстве случаев истцам, которые хотят отменить санкции ЕС через Европейский суд, это не удается. Рассмотрение подобных жалоб в суде ЕС достаточно длительный процесс от двух до пяти лет. Как известно, после попыток силового разгона мирных демонстраций на Майдане и расстрела людей ЕС, ввел санкции против Януковича и его окружения. Сбежав в Россию, Янукович и его соратники подали жалобу в суд ЕС с требованием отменить наложенные на них санкции. Денис, а вы как относитесь вот, к перспективе Виктора Януковича выиграть Европейский суд? Ну, вы знаете, из Виктора Януковича, на самом деле, сделали такого большого-большого козла отпущения. То есть ему приписали все грехи. Возможно, он совершал большую часть, да? но он, делал, сделал не все. Фактически, понимаете, президента, политику президента формирует его окружение. То есть, как бы, есть информация, которую доносят, которую обговаривают, есть информация, которая остается поза его ушами. Часть Янукович знал, часть не знал. Он когда ситуация накалилась, он был вынужден, исходя из событий, бежать в Россию. Он это сделал. Конечно, мы понимаем, что суд это всего лишь формальность. И об этом говорил, кстати, об этом вчера и говорил и Порошенко, что мы можем судить без явки этого человека в суд. Как вы это считаете? Это правильно, если судить давайте будем любого человека, если он об этом даже не знает, что его судят, допустим? Или он не присутствовал, mm -hmm. он не может высказать свою защиту. То есть фактически к чему мы идем? Ну, смотрите, ну как раз в законах 16-го, вот тех самых проходовских законах, как раз это положение было о том, что вот, человека может судить без его да, присутствия. Да, вот к этому все идет, понимаете. Вот еще я, я уже много раз говорил, еще раз повторю, потому что очень важно, да. Макиавелли это описал, потому что говорит, он говорит как? Непосредственно есть хорошие формы и плохие формы. И всегда хорошая форма демократии или власти, они всегда переходят в плохие. То есть всегда есть вот этот процесс, который ухудшение событий. Да? То есть Янукович действовал так, исходя из того, что он боялся потерять свою власть. То есть когда человек боится потерять свою власть, он делает множество ошибок. И всегда он ее теряет. Это неизбежно просто. Поделимся следующей информацией. Перед этим анонсируем. Мы ожидаем брифинг спикера информационно-аналитического центра СНБО Андрея Лысин. Как только он начнется, мы переключимся на него. Будем транслировать в прямой трансляции. А сейчас следующая информация. Украина включит санкционный список более тысячи человек и 209 юридических лиц из Российской Федерации. Об этом говорится в сообщении правительства. Одобрить список теперь должно СНБО. Денис, как вы думаете, вот насколько эффективны могут быть украинские санкции против России, юрлиц, и отдельных угу. лиц? я вам скажу так. После развала Советского Союза, когда был Советский Союз, все страны Советского Союза, они между собой сотрудничали, то есть кто-то делал, допустим, детали для машины, кто-то ее собирал, кто-то продавал. Да? И вот эта вся ситуация, она после развала Советского Союза, она вот разломалась. Да? И тогда уже начали создаваться отдельные договора между странами и республиками. Тогда создали СНД, в рамках которого Украина, Казахстан, Украина, Россия, Украина, Беларусь и так далее. Да? Они все между собой сотрудничали. И вот сегодня такая сложилась ситуация до Януковича. Да? Украинский бизнес очень активно сотрудничал с Россией на самом-то деле и множество контрактов, множество таких э, госзакупок и так далее. Это все было с Российской Федерации. И вот сегодня мы достаточно, если вводим эти санкции, мы теряем еще больше рынка, мы теряем, теряем больше всего сбыта. Как мы знаем, мы можем, да, действительно, мы можем продавать э, Европу. Есть какие-то квоты, которые они нам позволили это делать, но там есть лимит, да. И вопрос, кто войдет в этот лимит? Потому что мы не можем, допустим, есть ограничение 15 тонн мяса, да. Мы хотим продать у нас на рынке есть 100 тонн мяса, мы не можем 100 тонн продать, uh -huh. можем продать только пред 15, понимаете? И вопрос что вот эти тендерную политику, которую еще не меняли, о котором говорил Павел Шеремета, которого, извините меня, не дали вообще возможности работать человек, который хотел изменить систему, тендеры изменить. И вот эти люди, которые лоббируют свои интересы в парламенте, они вот это все продают и они об этом зарабатывают. Остальная же часть Украины, которая зависит от российского рынка, она глобально страдает. И фактически мы теряем бизнес, мы теряем деньги, мы теряем инвестиции. И это все в ближайшем будущем скажется на нашем населении, скажется, как мы видим, на курсе валют банка и так далее. То есть это такой процесс. И вот эти санкции, которые мы делаем, да, это хорошо. То мы перед выборами можем делать санкции, мы можем идти куда угодно. Да? Но факты остаются фактом. Нам, нам надо с этим бороться, мы с этим останемся после выборов. Выборами все не закончится. Это выбор, это только основная точка, которая все будет менять. А вот как вы думаете, этот парламент еще успеет вот на следующем заседании э, принять отказ от неблокового статуса? Вы знаете, э, это достаточно такой популистический вопрос, потому что все они идут на выборы, все хотят победить. А они сформировали настроение масс настолько сильно, да, что нужно идти в НАТО. То есть они все хотят непосредственно идти в НАТО. И фактически вот это возможно, да, вот это, это, я понимаю, что это реально возможно. Но вопрос, нужно ли это, сможет ли это осуществить ситуацию, или это только усугубит настроение России. Потому что после, вот, э, ничего не поменялось, да, берем, э, окончание Второй мировой, были два блоковых стана, да. Сначала был НАТО в 49-м году, потом была организация Варшавского договора в 56-м. Развалился Советский Союз, что осталось? Осталось НАТО и организовали э, организацию договора о коллективной безопасности в 93-м году Россия с ее сателлитами. Ничего не поменялось, понимаете, если мы вот сейчас вот там резко начнем бежать, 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 вот это НАТО, Россия будет агрессировать. Потому что в 2011 году, между прочим, когда была ситуация, то что американцы хотели разместить про на территории Турции, президент Медведев в следующий день, утром, в 11 утра, выступил перед народом, принесли России, сказал, если они это сделают, мы готовы к агрессивным действиям и мы консолидируем, собираем армии, что они сделали. И кстати, недавно Российская Федерация провела ядерное испытание на своей территории.